Станок V080 для разделки кабеля с двумя ножами. Втулки справа и слева от ножей раздвинуты. Соответственно, глубина ножа сейчас увеличена. Как раз это нужно для того, чтобы разобрать вот такой примерно кабель с алюминиевой броней, который не так просто разбирается. Вот такой результат. Второй кусочек тоже похожий камень, похожий диаметр. Но результат такой же. Внутренние жилы от кабеля с алюминиевой броней еще давай. Станок V080. До 8 сантиметров он возьмет. Звоните, задавайте вопросы, ну и заказывайте.